А печеньки делала лично я буквально пару часов назад. Вот распечатала форму, довольно прикольная штука быстро распечатала, распечаталась, делается несложно. Вот так вот проштамповала и запекала. Кстати, угощайтесь. Бисер. Натуральное все дела. Пластик экологически чистый, то есть можно использовать для еды, то есть не бояться, что там отравишься. Вот, сейчас можно порыться в интернете, даже самому не модели, там делаешь безумные всякие штуки и украшаешь свой дом как каким-то эксклюзивом. Единственная цель этого мероприятия – это популяризация аддитивных технологий, по-простому 3D-печати, сканирования а, вообще в Украине. То есть, и мы видим в этом огромный прогресс. Сейчас же выставка-конференция разошлась в четыре раза. К нам приезжают компании из Бельгии, из Германии, из США. Они рассказывают а, уже о серьезных темах, то есть о строительстве домов на 3D-принтерах, об архитектуре. Они рассказывают также непосредственно о печати самих органов. То есть, на данный момент сейчас выступает спикер из Германии, который рассказывает о том, как они распечатали печень. Нашему проекту буквально 8 или 9 месяцев сейчас точно не скажу. Вот тогда, когда мы это, у нас мысль такая появилась, мы даже найти не могли ничего. Вот именно в поисковик вводишь и ничего не могли найти. С трудом нашли, где купить принтер, такой расходные материалы. Сейчас вводишь и ну, просто вот, сами видите, очень много участников. Да. А он был уже? Нет. Настраиваем 3D принтер украинского производства Казак 3D. Мы пытаемся все-таки позиционировать себя как производителя качества мирового уровня и ориентируемся в качестве соперников да, на англичан, на американцев, на датчан. Есть, скажем так, в Украине ну, на сегодняшний день нет конкурентов, потому что нет производителя. Тимошенко вы тут печатали, да? Это просто девушка с похожей прической. А не знаю, ассоциация. Это не она. Это отсюда девушка, Отличающиеся особенности – это печать с шоколадом. Туда вставляются специальные шприцы. тут сейчас перчатку у нас боксер заказывал. Побеждать людей. И он может печатать шоколад. Мы вот сейчас мы идем в переговоры с заводом Антоновым. Тоже для них для ну, сейчас они самолеты выставляют для них Как и прототипы делать, так и может какие-то детали уже, как я говорю, конструкционной пластики появляются. Но там проблема в том, что на государственном уровне им нужно их лицензирование пройти. Это много времени занимает. 3D-печать она уже необходима, потому что она упрощает многие процессы, она удешевляет многие процессы. Автопромышленности у нас есть завод под Киевом, который уже заказал себе 3D принтеры Есть еще интересный пример он более такой засекречен, но ту информацию, которую могу сказать это военной промышленности у нас сейчас государство использует 3D принтер то есть спряжение вот этого бизнеса и государства оно как раз таки даст большой толчок пока был бизнес сейчас добавляется государство и поэтому есть большие шансы что мы выйдем на хороший уровень